Se non ci fossi tu vorrei solo sognare in un mondo che sembra un po' Я провела эксперимент. Спросила несколько людей, взрослых образованных людей, дать мне первые пришедшие в голову ассоциации к слову «Сицилия». 100% респондентов ответили «мафия». И в этом нет ничего ужасного, это правда. Мафия действительно появилась на Сицилии. Проблема началась потом, когда я попросила дать мне хотя бы еще одну ассоциацию. И люди безнадежно забуксовали. Больше никто ничего сицилийского вспомнить сходу не смог. А как же, говорю, Архимед? Помните, он защищал родной город Сиракузы вогнутыми зеркалами. Сиракузы – это на Сицилии. Потом «Сицилианская защита». Фильм был еще такой с Абдуловым. Один из самых старых шахматных дебютов «Защита через нападение». В Средневековье Сицилия была первым европейским шахматным центром, благодаря долгому владычеству арабов. Затем в стихотворении Александра Блока «Скифы», и это ближе к середине, говорится: «И дикой сказкой был для вас провал и Лиссабона, и Мессины». Ну, где Лиссабон, мы все знаем, а Мессина – это порт на Сицилии, который в начале 20 века пережил кошмарное землетрясение с цунами, буквально стерший город с лица земли. Мессина стала для всего мира, включая Блока, нарицательным именем для катастрофического природного бедствия. Наконец, Таормина, куда отправляется героиня романа Иоанны Хмелевской «Что сказал покойник». Я не буду спойлить, если вы вдруг не читали этот шедевр, но я думаю, все читали. Так вот, в Таормину, в этот рай на земле, воплощение шикарного средиземноморского курорта, бежит главная героиня, вырвавшись из темницы. Таормина – это на Сицилии. Там до сих пор сохранился древнегреческий театр. На самом деле вы знаете о Сицилии гораздо больше, чем вам кажется. Я докажу. Se non ci fossi tu vorrei solo sognare in un mondo che sembra un po' in balia del mare. Сицилия – это огромный остров посреди Средиземного моря и очень близко от Италии. Со стороны Туниса к Сицилии тянется мыс Бон, сокращая расстояние до нее до 150 километров, что делает Сицилию этаким мостом из Африки в Европу, который пытались захватить буквально все. Викинги одно время грабили Сицилию. Викинги. Где Сицилия, а где Дания? Но им было не лень. Сицилия очень большая, она почти размером с Бельгию и значительно больше, к примеру, Израиля, Словении или Черногории. По форме это довольно аккуратный равнобедренный треугольник. Колонизировавшие остров в 8 веке до нашей эры греки называли его Тринакрией, треугольной. Климат Сицилии типичный средиземноморский, но центральные возвышенные области каждую зиму получают довольно обильный снег. Лето же очень жаркое и сухое, для туристов зачастую невыносимое. Иногда сюда долетает сирокко, ветер из Сахары. В древности на Сицилии было гораздо больше лесов, пока римляне и последующие колонизаторы их не вырубили, расчищая поля под сельскохозяйственные культуры. 80% острова – это холмы и горы, высшей точкой которых является вулкан Этна, в высоту которого указываются звездочкой и примечанием «на данный момент». Про Этну вы наверняка слышали. Это самый активный и прославленный европейский вулкан, который извергался больше 200 раз в истории. Этна – это действующий вулкан. Его высота постоянно меняется. Ее верхушка то нарастает из-за новых вулканических выбросов, то периодически
проваливается внутрь. По древнегреческим мифам, богиня плодородия Персифона была похищена Гефестом где-то здесь, на Сицилии, и унесена в подземный мир. Этна – это труба кузницы Гефеста. И Персифона продолжает возвращаться на землю каждый год, принося с собой расцвет природы. Греческие колонисты начали печатать на острове монету с изображением причудливого символа – головы медузы с исходящими от нее 3 бегущими ногами, символизирующими треугольность острова и вечное круговое движение природы. До сих пор этот символ находится на флаге Сицилии. Так вот, возвращаясь к Архимеду, который в ванне. Человек, заложивший основы математики, был сицилийцем. Он родился и умер в Сиракузах, главном греческом городе на Сицилии. Сицилия отделена от материковой Италии проливом всего в 3 километра в ширину. Люди заселили Сицилию очень давно, и первыми, неудивительно, были древнейшие народы Италии. За ними до туда добрались из Африки финикийцы, а в 8 веке до нашей эры на Сицилию прибыли греки и колонизировали остров. Самыми важными их колониями стали Сиракузы и Мессина. Это были классические греческие города-государства. Ко времени Архимеда, к 3 веку до нашей эры, Сиракузы стали самым густонаселенным греческим городом в мире. Театры, храмы, система водоснабжения – все там было на уровне лучших образцов Эллады. Прекраснейший город Средиземноморья. Но спокойно жить им не давали. Греческие города-государства на Сицилии постоянно воевали с Карфагеном, что в конце концов открыло возможность для вмешательства третьей силы. Карфаген должен быть разрушен. Слышали такую фразу? Это Катон Старший гундел в Римском Сенате и догунделся до Третьей Пунической войны. А Первая Пуническая была именно что за обладание Сицилией, ключом к Средиземноморью, за которую подрались молодой Рим и дряхлеющий Карфаген. Во время Второй Пунической войны римляне осадили Сиракузы. Архимед руководил обороной родного города. Он разработал разные оборонительные устройства, включая огромный крюк с крановым приводом, кокоть Архимеда, который поднимал вражеские корабли из моря и швырял их в пучину. Легенда гласит, что он также создал огромное вогнутое зеркало или зеркала, которые фокусировали солнечные лучи и поджигали паруса вражеских кораблей. Другие, правда, считают, что это были не столько зеркала, сколько паровые пушки, плевавшиеся греческим огнем. Хотя пушки и зеркала мало похожи друг на друга, и я не знаю, как можно было перепутать одну с другим. В любом случае, несмотря на гения Архимеда, Сиракузы были взяты. Архимед, которому было тогда около 78 лет, продолжал работать в своем доме. Когда к нему во двор ворвался римский солдат, Архимед закричал на него «Ноли тубары киркулос меус» «Не трожь мои круги на песке». И разозленный захватчик убил его на месте. Сицилия станет первой римской провинцией и в течение следующих 600 лет будет снабжать Рим зерном, оливковым маслом и вином. До тех пор, пока Рим не захватит Египет, именно Сицилия давала Риму хлеб. Зрелище они организовывали сами. Долгосрочным наследием римской оккупации Сицилии стало создание крупных земельных поместий – латифундий. Удивительным образом это древнеримское наследие в конце концов приведет к тому, что именно Сицилия, а не, скажем, Сардиния или Калабрия, станет родиной мафии. Но на это понадобится почти 2000 лет. Каноли – итальянские сладкие трубочки с начинкой. Не столько итальянские, сколько именно что сицилийские. Во всей остальной Италии их так и зовут – каноли сицилиано – сицилийские трубочки.
После падения Западной Римской империи Сицилия на несколько столетий превращается в мирное захолустье, далекое эхо былого величия. С IV по VIII век остров то полностью, то по частям переходит из рук в руки. От вандалов к остготам, затем к Византии. Сицилия остается зеленым, плодородным, но практически незащищенным островом, и именно этим воспользуются арабы, уже подчинившие себе Северную Африку. В 826 году некий Ефимий, командующий Византийским флотом на Сицилии, убил свою жену и принудил одну монахиню выйти за него замуж. Провинция, дикость, произвол властей. Тогдашний император Михаил II узнал об этом и приказал брак расторгнуть и отрезать нос Ефимию. Ефимий попытался поднять бунт, но был изгнан в Северную Африку. Там он обратился за помощью к Зиядат Аллаху, эмиру Туниса. И на Сицилию была отправлена исламская экспедиционная армия. К 902 году почти весь остров был под арабским контролем, а Палермо становится столицей Сицилийского эмирата. Под мусульманским правлением Сицилия стала многоконфессиональной и многоязычной. Ее города расцветают садами и дворцами. Палермо стал одним из самых космополитичных городов Европы, с лучшей медицинской школой цивилизованного мира. На Сицилию бежали из Африки те, кто боялся возмездия фатимидов. На острове были также построены передовые ирригационные системы и привезены прибыльные сельскохозяйственные культуры – апельсины, лимоны, фисташки и сахарный тростник. До Колумба, до колонизации Америки, Европа почти не знала сахара, но в исламском мире и на Сицилии он уже был доступен. Традиция восточных сладостей на сахаре, на меду, с цукатами и с орехами обогатила местную кухню. Легенда гласит, что во времена арабского правления женщины в гареме сицилийского эмира изобрели для своего господина специальное лакомство – хрустящие пирожные в виде трубочки, наполненные сладкой кремообразной рикоттой, овечьим сыром. Этот десерт должен был дать эмиру дополнительную мужскую силу, поэтому он такой однозначной формы. И якобы так появились канноли. Канноли для сицилийцев – это один из символов родины и домашних праздников. Одна из знаменитых крылатых фраз «брось пушку, забери канноли». Ироническое противоречие между жестокостью гангстерских разборок и уютом повседневной жизни. Оставь пистолет, забери канноли. Se non ci fossi tu vorrei solo sognare in un mondo che sembra un po' in balia del mare. В XI веке норманны, выходцы из Северной Франции, отвоевали Сицилию у арабов, заодно отобрав у Византии юг Италии. Образуется королевство Сицилия, которое к XII веку станет одним из самых богатых и политически влиятельных государств во всей Европе. Владения сицилийского короля включали не только, собственно, Сицилию, но и половину итальянского сапога и хороший кусок Африки. Попытка анжуйского короля Карла I подчинить себе Сицилийское королевство кончилась тем, что на Сицилии вспыхнуло восстание против захватчиков – Сицилийская вечерня. Местное население изгнало анжуйцев и посадило на трон Педро III Арагонского. С этого момента Сицилия, остров, оказалась под властью Арагонской династии, а материковые владения со столицей в Неаполе остались за Анжуйской династией. Так королевство разделилось надвое, но оба государства продолжали называться Королевством Сицилия, создав дополнительную путаницу, хотя ее в истории Сицилии и без того хватало. Наконец, уже в XVIII веке испанские бурбоны получат власть над обоими Сицилиями. И их король Фердинанд будет называться очень смешно – Фердинанд IV и III. Это он, значит, был четвертым по счету Фердинандом на троне Неаполя и третьим Фердинандом
на троне Сицилии. Он был женат на сестре Марии Антуанетты, Марии Каролине Австрийской. Именно она правила королевством, пока ее муж охотился, вкусно кушал, распутничал и болтал на причале с рыбаками. Ему приписывают фразу «жена пусть правит, а я поем». Нет, портреты не передают ни его толщины, ни его бесконечной вульгарности. Зато при его дворе блистала та самая леди Гамильтон, я твой адмирал Нельсон, Эмма Гамильтон, жена английского посла в Неаполе. Это очень красивая, безусловно талантливая и по всем отзывам чрезвычайно добросердечная уличная девчонка стала хорошей женой пожилому интеллектуалу лорду Гамильтону и верной подругой несчастной неаполитанской королеве. Когда Наполеон Бонапарт начал захватывать Европу, и его армия приблизилась к Неаполю, королевская семья в страшной суматохе бежит на Сицилию под театральным энергичным лидерством красавицы Эммы на корабле ее возлюбленного, прославленного адмирала Нельсона. Сицилия на несколько лет становится временным пристанищем королевского двора, оплотом бурбонов, окруженных британскими кораблями, придворными интригами, страхом и ненавистью к негодному корсиканцу, превращающемуся в императора Франции. Весь европейский дипломатический корпус шепчется о любовном треугольнике между стареющим английским послом, его слегка располневшей и потерявшей чувство меры супругой, и героическим адмиралом, которому недолго осталось жить. В 1799 году Неаполь был отвоеван у французов. Королевская семья вернулась в город и устроила кровавую расправу. Несмотря на обещанную амнистию, подписанную при капитуляции, Нельсон под давлением королевы Марии Каролины и Эммы Гамильтон отказался ее соблюдать. Одного из заговорщиков повесили на мачте британского корабля, что даже для современников выглядело шокирующим. Торжество было недолгим. В 1806 году Наполеон занял Неаполь, и король Фердинанд и королева Мария Каролина вторично бежали на Сицилию. К этому моменту Нельсон уже погибнет в битве при Трафальгаре. Сэр Уильям Гамильтон скончается в Лондоне, а его жена, превратившаяся в монументальную Матрону и посмешище всей Европы, начнет свое печальное и стремительное падение. Эмма, спившаяся, нищая, всеми забытая, умрет в 1815 году в Кале, и про нее снимут тот самый фильм с Вивьен Ли в главной роли. Эта женщина известна всему миру. Посмотрите, вы ее узнаете? Послушайте ее историю и потом только ее судите, если сможете. Стыд? За что мне стыдиться? Я не делала ничего дурного. В 1773 году ливерпульский торговец Джон Вудхаус прибыл в портовый город Марсала на западном побережье Сицилии. Там он попробовал местное вино. Терпкое, янтарное, выдержанное в дубовых бочках, с насыщенным вкусом, напоминающим херес или мадеру. Такие вина были в моде в Англии, и Вудхаус сразу понял, у этого напитка есть будущее. Местные виноделы использовали традиционный метод in perpetuum, незаканчивающегося вина, родственный испанской системе Солера. Бочки ставились пирамидой, самое выдержанное вино внизу, чем выше, тем вино моложе, после чего вино сливалось постепенно из самого нижнего ряда, и бочки постоянно пополнялись содержимым из ряда сверху. Молодое вино подмешивалось к более выдержанному. Этот способ не только усиливал вкус, но и повышал крепость, позволяя вину переживать долгие морские путешествия без порчи. Вудхаус основал на Сицилии собственное производство и начал массовый экспорт Марсалы в Англию. Терпкое сицилийское вино с нотами ореха, дыма и сухофруктов
стала настоящим хитом по всей Европе и не теряет популярности по сей день. Крепость Марсалы варьируется от 15 до 20 градусов. Это крепленное вино. Чаще всего Марсала белая, но может быть золотистой, янтарной и вплоть до рубиново-красной. Она также может быть как сухой, так и сладкой. Чем дольше выдержка, тем благороднее вкус. Традиционно сухую Марсалу подают в качестве аперитива между первым и вторым блюдом. Сухую Марсалу пьют охлажденной. Она хорошо сочетается со старыми твердыми сырами и с фруктами. Сладкую Марсалу пьют комнатной температуры, как десертное вино. Марсала – это также очень распространенный кулинарный ингредиент. Сухую Марсалу добавляют в различные соусы. Курица в Марсале – очень популярный рецепт, особенно даже не в самой Италии, а в итальянской диаспоре США. Обжаренные куриные грудки тушатся в Марсале с грибами, луком и сливочным маслом. Также Марсалу часто добавляют в десерты. К примеру, в рецепте тирамису вы можете встретить Марсалу. Если вы не можете найти Марсалу, замените ее любым десертным вином, выпечке или хересом в соусах к мясу. В 1860 году отряд добровольцев численностью около 1000 человек, так называемая экспедиция 1000, под командованием Джузеппе Гарибальди, высадилась около Марсалы. Ее целью было завоевать Сицилию и присоединить ее к Пьемонту Сардинии, государству, которое тогда рассматривалось как ядро будущей объединенной Италии. На момент высадки в Марсале Гарибальди было 53 года. Сицилией в это время правил 24-летний внук того обжоры Фердинанда, который, между прочим, всех пережил и создал единое королевство обеих Сицилий. Народ к тому моменту был сыт бурбонами по горло, и в результате отряд Гарибальди невероятно быстро захватил Палермо, пользуясь почти непререкаемой поддержкой как местных крестьян, так и городской мелкой буржуазии. «Здесь мы создадим Италию или умрем», – восклицал Гарибальди. После победы в Палермо он был провозглашен диктатором Сицилии. Вскоре бурбонская армия запросила перемирие и капитулировала, после чего войска Гарибальди переправились на материк и в сентябре взяли Неаполь без боя. Обе Сицилии были присоединены к Пьемонту. В марте 1861 было провозглашено новое государство – Королевство Италия. Ирония в том, что после столь стремительной и вдохновляющей кампании итальянский юг оказался в положении колонии, более развитого и просвещенного севера. Начался болезненный процесс интеграции в единую Италию, сопровождавшийся бедностью, бунтами и глубоким разочарованием в прежних идеалах. Старую систему разрушили, но взамен предложили мало. Сам Гарибальди, который вскоре будет отстранен от власти, начал критиковать лидеров Рисорджимента за то, что они освободили юг, чтобы его ограбить. Экономика острова с трудом адаптировалась к новым условиям. Конкуренция с промышленным севером сделала индустриализацию юга практически невозможной. Сицилийцы страдали от новых налогов и особенно от всеобщей воинской повинности. В 1866 году Палермо восстал против объединенной Италии, и город был обстрелян с моря итальянским флотом. На Сицилии было введено военное положение. Тысячи людей были казнены, десятки тысяч арестованы, деревни сожжены, жители депортированы в другие районы страны. Партизанское сопротивление продолжалось даже после подавления мятежа. В провинции с разрушенной экономикой, несколько лет находившейся на военном положении, границы между сопротивлением произволу правительства и обычным бандитизмом стирались. Омерта. Кодекс молчания закрепился на Сицилии.
убедившись в том, что помощи от центральных властей ждать нечего, что если кто-то может нам помочь, то только наши люди, и все, что происходит на острове, это наше внутреннее семейное дело. Коса Ностра. Я не стала рассказывать об истории Сицилии в обычном хронологическом порядке, потому что вы бы уснули. Почти вся история острова – это бесконечная череда иностранных завоеваний. Одни династии сменяли другие. Арабы, норманы, анжуйцы, испанцы, бурбоны, австрийцы. Хаос незнакомых имен и дат, который ничего не дал бы ни сердцу, ни уму. Но одно нужно из этой странной и печальной истории извлечь. Сицилия веками находилась под властью чужеземцев. И даже когда остров вошел в объединенную Италию, даже тогда далекое правительство людей, говоривших на другом языке, потому что сицилийский язык – это не диалект итальянского, это сам по себе отдельный романский язык. Это правительство продолжало стрелять по сицилийцам из пушек. Это выработало в них стойкое чувство противопоставления себя любому правительству. Властям не доверяли. Это считалось нормальным, почти благородным нарушать законы. Каждая новая власть воспринималась как коррумпированная и враждебная. И поскольку главный начальник почти всегда жил не на Сицилии, а где угодно на континенте, в лучшем случае в Неаполе, а на остров приезжал только по большой необходимости, ежедневные функции по утверждению закона и порядка на Сицилии исполняли местные авторитеты. В феодальное время это были хозяева поместий, латифундий, у которых был свой штат силовиков, выполнявших роль полиции и, если нужно, судебных приставов. После отмены феодализма в XIX веке крупные землевладельцы начали сдавать земли в аренду, и на первый план вышли габелотти, управляющие, которые собирали ренту, следили за порядком и наказывали провинившихся. Именно к ним, а не к хозяевам земли, шли сицилийцы за охраной, за справедливостью, за деньгами. Считалось позором обращаться к властям. Все проблемы решались внутри общины, между своими, в семье. На Сицилии появилось слово, которое прославит остров на весь мир – мафия. Само слово «мафия» сицилийского происхождения. В сицилийском языке существительное «мафиузу» означало нечто вроде развязного, опасного, но также смелого и независимого и гордого человека. В XIX веке это слово стало ассоциироваться с бандитами, у которых, однако, была своя честь и принципы. Именно так воспринимались первые мафиози. Когда после присоединения Сицилии к объединенной Италии в 1860-х начался хаос и возник вакуум власти, мафия его заполнила. В условиях слабого государства, роста преступности и на самом деле значительных экономических возможностей, собственники и предприниматели начали обращаться за защитой не к закону, а к тем, кто реально мог защищать и наказывать. Появились первые мафиозные кланы. Ранняя мафия тесно связана с двумя уязвимыми отраслями – производством цитрусовых и скотоводством. Апельсиновые плантации можно было легко саботировать, скот легко украсть. Полиция в этих случаях помогала редко, зато мафия работала эффективно. В 1920-х годах мафиози возвращали 95% украденного скота, тогда как полиция только 10%. Итальянское правительство пыталось бороться с мафией, но действовало грубо, неумело и жестоко, что только усиливало народную неприязнь к государству. Деятельность мафии расширилась и охватила подделку денег, похищение, убийства, рэкет и запугивание свидетелей. Защита своих от произвола властей уходит в прошлое. Современные исследования показали, что мафия особенно активно укоренилась в тех муниципалитетах, где были полезные ископаемые, в частности сера, главный экспорт Сицилии. Аналогично
резкий рост спроса на цитрусовые после открытия, что они предотвращают цингу, превратил апельсины и лимоны в уязвимый, но очень прибыльный товар и создал идеальную почву для вымогательства и рэкета. Вместе с массовой эмиграцией из разоренных южных частей Италии мафия эмигрировала в США. В условиях языкового барьера, нищеты и дискриминации мафиозные структуры перенесли в новый свет свои методы и принципы. В американских городах, где итальянские кварталы жили по своим законам, мафия заняла ту же нишу посредника, защитника и теневого правителя. Именно в США сицилийская мафия превратилась в преступную империю, став частью глобального организованного криминала и поп-культуры. После громких дел вроде убийства начальника полиции Нового Орлеана Дэвида Хеннесси в 1890 году в американской прессе впервые активно заговорили об итальянской мафии. В эпоху сухого закона, когда итальянские мафиозные кланы стали реально влиятельными, Голливуд отреагировал волной гангстерских фильмов, открывших глаза американскому обывателю на романтику преступной среды с ее законами, секретностью и неумолимостью воздаяния за предательство. Но по-настоящему образ мафии заиграл в массовом сознании после выхода романа Марио Пьюза «Крестный отец» в 1969 и его последующей экранизации в 1972. Фильмы «The Godfather» сделали мафию культовым символом. Не просто бандой убийц, а семьей, со своими традициями, с привязанностями, со старомодным благородством, слегка запятнанным кровью и мозгами. Режиссер легендарной трилогии Фрэнсис Форд Коппола сам родился в Детройте, но его деды и бабки эмигрировали из Южной Италии и Сицилии. Коппола – это сицилийский национальный головной убор, такая кепочка. Вот видите, как много вы на самом деле знаете о Сицилии. На следующей неделе на втором уровне подписки в моих блогах на Бусти и Патреоне выйдет мини-видео об одном из самых знаменитых мафиозных боссов Нью-Йорка – Лаки Лучиано. Подписывайтесь на мои блоги. На сегодня у меня все. Не забудьте поставить лайк и подписывайтесь на мой канал, если вам понравилось. Всего вам доброго, не нарушайте законов. До новых встреч!